Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я украшаю вот такой объемный цветочный торт-корзину. Для тех, кто любит, когда много цветов на торте. Торт я буду украшать белково-заварным кремом. Торт несложный. Главное здесь знать принцип, как расположить эти цветы. Покажу также, как сделать очень простые нарциссы, так называемые махровые нарциссы, которые получаются у всех с первого раза, даже у самых новичков. Итак, торт у меня здесь сникерс с прослойкой безе. Подробное видео по сникерсу есть на моем канале, оставлю ссылку в описании. Видите, не липнет уже у меня крем, то есть торт очень хорошо стабилизировался в холодильнике. Он холодный. Я наношу на него сейчас белково-заварной крем, который я только что сварила, но он у меня уже остужен до комнатной температуры, то есть горячим не наносим. Тепленький такой, но не горячий. Просто я его покрываю сейчас весь тортик кремом, но ничего не выравниваю. Насадка у меня здесь открытая звездочка 8 мм, она у меня без номера, но есть в любом наборе для кондитеров. Делаю линию перпендикулярно подложке и делаю уже перпендикулярно этой линии такие прутики из крема и таким образом плетем всю корзину. На моем канале уже множество разных корзин. Кому нужно подробное видео именно по корзине, я оставлю ссылку в описании и пройдете, посмотрите, как я делаю непосредственно саму корзину, просто чтобы здесь не занимать время на это. Здесь я оставила только переходник у насадки. Делаю такое как бы возвышение, чтобы у меня потом цветы были верхние немножко повыше, чем по бокам, которые. Ничего не выравниваю, просто слегка разравниваю. И начинаю надувать основание для веток сирени. Мне их здесь нужно будет 7 штук. Основание я сделала. Теперь я буду делать непосредственно саму сирень. Здесь у меня насадка 135. Фантазийная сирень или гортензия. Это насадка размером с М1 и имеет штырь внутри. Я окрасила сам мешок сиреневым темным цветом. То есть просто красителем пищевым я окрасила. Краситель у меня здесь гелевый. Так и называется сиреневый. То есть это у меня немецкий краситель, гелевый, водорастворимый, которым мы всегда окрашиваем белково-заварной крем. И сам крем я здесь окрасила таким легким сиреневым цветом. Сейчас у меня будут темные такие веточки сирени. Это я делаю намеренно, чтобы потом мне отсадить уже поверх них более светлые уже такие цветочки. И тем самым достигается тогда более естественный оттенок у сирени. Здесь у меня еще камера как бы затемняет именно в этом видео. Почему-то она у меня так сфокусировалась, что вот немножко темнее показывает, чем есть на самом деле. Делаю в середине такие 3 башенки прямо из этой же насадки. Время у меня здесь было ограничено, и я делаю прям непосредственно из этой же насадки. Крем оставался. И надставляю вот этими мелкими цветочками. Теперь, когда у меня все будут цветочки уже готовы, я сниму этот мешок и одену новый, уже просто с кремом. И видите, крем уже выходит у меня более светлый, и тем самым достигается такая как бы естественная окраска у веточек сирени. У меня есть на моем канале несколько разных тортов с сиренью. Есть непосредственно торт ветка сирени. Я вам, конечно же, оставлю в описании к данному видео. Кому интересно будет, посмотрите, как я делаю там именно монокомпозицию из сирени. Итак, сирень у меня готова. Теперь я начинаю делать нарциссы. Нарциссы делаются очень просто. Делаем основание. Здесь у меня просто переходник из крема. Здесь у меня насадка просто изогнутая роза 2 см на выходе. Сейчас насадка номер 70, листик 10 мм. Я делаю просто листья нарцисса. Цвет лимонно-желтый.
а здесь цвет солнечно-желтый у серединки. Немножко отклоняя от себя насадку, я делаю середину нарцисса. И теперь насадкой номер 2 круг, здесь 2 мм на выходе у нее, я делаю тычинки. Это самый распространенный вид нарцисса. Но кто новичок, сложно делать такой вид, поэтому я буду делать так называемые махровые нарциссы. Для этого торт, чтобы вам показать и чтобы вы могли посмотреть, что они смотрятся очень хорошо и очень быстро делаются. Делаем опять же основание, делаем насадкой номер 70 листики. И здесь у меня, смотрите, насадка номер 13. Это звездочка 3 мм. Более медленно мы ее ведем, тем более такие ажурные получаются вот эти завитки из нее. И здесь делаю опять же насадка номер 2 круг, эти тычинки. И завершаем опять, чтобы тычинки у нас не тянулись за кремом, завершаем опять из насадки номер 13. И все, получается отличный нарцисс. И ставим их между ветками сирени. То есть здесь все элементарно просто. И это для начинающих. Я показываю, кому сложно сделать нарциссы. Вот эти получаются всегда из первого раза. Здесь обычная насадка тюльпан. Любую берите, какая у вас есть. Крем у меня здесь розовый. Он так и называется. Просто розовый. И заполняю уже то пространство, которое у меня осталось от сирени и от нарциссов. Подробнейшие мастер-классы по тюльпанам есть на моем канале. Я вам обязательно оставлю ссылку в описании к данному видео. Также разбор 25 насадок тюльпаны есть на моем канале, где я тестирую их для вас. Проходите по ссылке в описании к данному видео и смотрите. Здесь у меня насадка лист тюльпана и цвет майской зелени. Я делаю листья как бы у тюльпанов здесь. И еще немножко я добавлю листьев обычных, просто с цветом более темно-зеленым. Изредка так, как бы не увлекаясь. Но в основном я делаю майскую зелень. Теперь я беру насадку номер 67, лист 6 мм на выходе. Травяной зеленый цвет. И насадка эта, она маленькая, и она дает такой очень аккуратненький листочек. И вот такой тортик в итоге у меня получается. Делается он несложно, справится даже новичок. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.